Привет, ребятушки! С вами Соня, как обычно. Вышла с перерыва, как говорится. И у нас будет выживание сирены. То есть мы должны как-то захватить этот мир. Да, я думаю, это будет непросто. Но мы постараемся. Для этого нам нужно пробраться к жителям, к обычным людишкам, чтобы, как говорится, как башня, выкачивать из них негатив. И, как говорится, прокачивать наше пение. Вот ты, блин. Я чуть ногу не стер, пока бежал за это дерево. Окей, главное, что я нашла то, что нужно. Начинаем. Слышали, вы теперь команда. Школу хотите покорить. Соперниц не потерпим рядом. Хотим вам битву предложить. Сможем мы легко понять, кто здесь сияет ярче, сияет, кто рожден, чтоб побеждать. И пусть смирится неудачник. Я и ты и я. Давай покажем свой талант. Навсегда решим, кто из нас лучший. Пускай рассудит нас это испытание. Укажет лучшего нам это состязание. Ты звезда, не сомневайся. Так лети на небосклон. Оставь соперниц позади. Всем докажи, кто чемпион. Битва. Кто станет первым? Устроим битву. Кто одержит верх? Устроим битву. Пощекочем нервы. Устроим битву. Узнаем, кто здесь лучше всех. Битва. Битва. Я и ты и я. Давай покажем свой талант. Навсегда решим, кто из нас лучший. Пускай рассудит нас это испытание. Укажет лучшего нам это состязание. Битва. Кто станет первым? Устроим битву. Кто одержит верх? Устроим битву. Пощекочем нервы. И в этой битве станет ясно, кто здесь лучше всех. Ну, наконец-то! Ты мне одолжил. Я уж думала, никогда не одолжишь. Задолбали. Идемте лучше. С первой задачей я справилась.
Осталось вот найти вот тут вот домик, переночевать. И думаю, то, что как бы мы, наверное, этот домик обустроим, и можно уже заканчивать. Я поняла, что надо тут. Где третий у нас? Третий. Ну и в каком месте? А, вот ты где. Бежим. Окей. Let's go up battle. We all do it. Let's go up battle. Battle where. Let's go up battle. We all do it. Let's go up battle. Battle.